Камила Марзоева не первый раз принимает участие в конкурсе журнала «Нокзау» и даже неоднократно становилась победителем. Ученица лицея признается, что очень волнуется, но любовь к осетинскому языку дает возможность полностью раскрыть свой потенциал. Я участвую в этом конкурсе не первый раз. Я участвовала несколько лет назад и заняла первое место. А в этом году я тоже решила поучаствовать, так как мне это приносит удовольствие. И заняла третье место. Ну, третье место – это тоже место, и я рада. Я с детства увлекаюсь осетинским языком. Мама у меня учитель по осетинскому языку, а дедушка поэт. И мне кажется, что все должны знать свой язык, и это очень важно. Журнал «Нокзау» подводит итоги третьего международного литературного конкурса детского творчества. Он проводится ежегодно в целях национально-культурного развития осетинского народа и поддержки детского и подросткового творчества. Выбрать лучших непросто, ведь в мероприятии приняли участие более 200 человек не только из всех районов республики, но и Южной Осетии. В церемонии награждения приняла участие заместитель председателя комитета по печати Северной Осетии Мадина Габалова. Конкурс и его проведение стало возможным благодаря реализации целого комплекса мероприятий в рамках государственной программы «Национально-культурное развитие осетинского народа», которая запланирована до 2025 года. Очень важно то, что именно в рамках мотивационных мероприятий, в рамках поддержки и популяризации осетинского языка, в рамках поддержки детского творчества подобные события имеют широкий мультипликативный эффект. Сегодня мы чествовали не только ребят, которые подготовили свои поэтические произведения, но и их педагогов, потому что работа педагога настолько же важна в части поддержки детского творчества и, конечно, работы с языком, его продвижения, его популяризации, как и непосредственно участников всего мероприятия. В 5 номинациях победителями стали 28 человек. По словам главного редактора журнала «Нокзау» Дианы Салбиевой, с каждым годом все больше людей принимает участие, и это не может не радовать. Сегодня очень много говорят о том, что осетинский язык находится в каком-то плохом состоянии. Вот такими конкурсами мы говорим решительно нет. Вот этим, значит, гипотезам, тезисам нет, потому что мы своими глазами видим, что из года в год все больше и больше детей на родном языке пишут произведения. Это очень важная и нужная работа. Подписная кампания на детский журнал уже завершена, но все желающие могут приобрести свежие номера издания в национальной сети газетных киосков «Нокбон». Людмила Колеева, Михаил Безуглов, 15 регион.